Сидит кот на бетонном блоке, а домой не идет, неохота. И его все достали, наверно, или сморила его дремота. Посидеть и подумать надо, или о чем-то грустит старик. Ему дома, конечно, рады, только вот он душою сник. А поймет ли котячью душу хоть один на земле человек, будто думает, коту лучше, но не так его долг век. Было все в этой жизни у парня, и пред девками щеголял, а теперь загрустил, как ни странно. Кто, приятель, тебя обижал? Ну да ладно, пойду я дальше. Только ты не грусти, браток. Много тоже я видел фальши, и тебя понимаю, дружок. Ну пока. Будь здоров, не кашляй. И давай возвращайся к своим. Ты ж зверюга, не жнешь, не пашешь. Все равно очень нужен им. И кончай же давай поскорее. Ты по прошлому это хандру, я-то тоже грустить умею. Только грусть мне не по нутру. Про котяру когда-нибудь вспомню. Вот ведь как он мне в душу запал. Сам нередко о чем-то думал и о многом с тоской вспоминал.